Он ну, пишет письмо. Орехи ем. В орехи невозможно продать в Закарпатии. Стоят все орехи, не могут вывести люди. А здесь все стоят орехи. Пишут письмо. А орехи наши очень хотят арабы и турки, которые платить много денег. И, мы, и люди должны получить эти деньги. А, из кого если письмо, в орехах у нас такая бактерия. Если эту бактерию вывести, то э, это э, желудка повредит, и бренды украинской продукции, то есть, то есть, конечно, если заплатить 20 тысяч долларов за фуру, бактерии, бактерии, бактерии исчезают, но они говорят, вот мы, вы видите, мы, видим, то, и они говорят, мы не бережем, то есть, я вот, мы, конечно, должны уважать турок, мы должны уважать арабов, но почему желудки украинцев, они меньше должны быть защищены, чем почему наша СБУ защищает желудки турков. Извините, если мы не вывезем орехи, то мы их должны сами съесть, правильно? <с inflate> ну не выбрасывать, же их. То есть все бактерии мы должны потребить. И это воюющая страна имеет СБУшников, которые день и ночь только орехами занимаются. Абсолютно святое дело. Стерегут и когда я вчера им сказал, что э, мы вчера обсуждали вопрос занятия, как, как помогут как то бизнеса, он говорит, я с очень занят, не пришел. Прислал какого-нибудь там, э, там 10-го разряда сотрудника, говорю, кто, он говорит, он ну, занят. Я говорю, чем занят? А Очередную партию Орехову останавливает. Я понимаю, чем ему занят. И, и так всегда, и как так, кажется, руках, так, так и Но знаете почему? Я его выгнал, и, то есть я его попросил покинуть, я его попросил покинуть заставили. Я могу попросить его за ним, что никто из моих людей, у них нет на нас компромата. Но любой человек, который хоть ради нас что-то в жизни так сделал, на них, на всех есть компромат. Поэтому они все будут молчать. Поэтому приводите людей, у которых нет компромата. Приводите людей, которые не боятся им говорить правду. Таких людей больше, чем достаточно в стране. Вот из всех возрастов, правда, чувак, вот, ну, ни, ничего на него не нашли, сколько на него не копали. Потому что и так, и сяк, и так вот проверяли их декларацию, пошел он э, в антикоррупционном бюро был кандидатом, сейчас это другое. Ну ничего не смогли найти. Почему не смогли? Потому что порядочный человек. У порядок человека нет возраста. Непорядок можно стать 15 лет, и порядочный можно быть и 100 лет. Поэтому вот так надо давно на пробовать. Есть вокруг нас, просто надо открыть глаза, они те же, они вот на сидят и ворог погоняют. Вот и все. Михаил Михайлович, у меня вопрос, мне просто не дают сейчас микрофон. Можно я ну, отвечу меня давайте всем, все, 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 не не. Просто... Это, извините, если вы сюда выйдете, не вопрос, будет, это сюда не все, все, вы все, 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 Вас да, разыскивает да, прокуратура. все, все, а, а ну, ну, вы все, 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 Сначала я, я, я отвечу на серьезные вопросы людей. я отвечу на ваш вопрос Пане Александр Чубай, депутат Я понимаю, что очень нервничает люди. Я понимаю, что пан Аваков. Я понимаю, что пан Аваков призвал всех. Что нам помешать, когда мы ездим. Я понимаю, что очень нервничает один очкастый премьер-министр. Я понимаю, что очень нервничает все коробки Украины. Я отвечу я вам на, ваш, вы хотите, на ваш, на ваш, вы хотите, я вам отмечу на ваш дебильный вопрос сейчас. Не нет, я вы нет. Вы, вы меня оскорбили, я вас отвечу на ваш вопрос. Извините. Подставка. Извините. Подставка. Ты. Извините. Подставка, ты. Извините. извините. Вы, вы меня оскорбили, сейчас я вам отвечу. Я, сейчас я вам отвечу. Пожалуйста. Я пришел ни с чем. Руководство Грузии ушел ни с чем. При мне экономика Грузии выросла в 4 раза. При правительстве, которое, или агенты, которые вас сюда послали, она сократилась в два раза. При мне бюджет страны вырос в 11 раз. Знаете, почему, милый Бог? И у ваших хозяев, чтобы знали. Потому что мы не крали. Потому что, когда крадешь, бюджет не растет. Когда не крадешь, когда, когда крадешь, бюджет в состоянии Украины. Когда не крадешь, бюджет в состоянии Грузии. В Грузии, когда я стал президентом, 80% страны Кого я Говорил, что оно имело дело с коррупцией. Когда я перестал быть президентом, меньше 1% имело дело с коррупцией. И это реальность. Это цифры, которые можно проверить. Они на всех сайтах. Да, в Грузию пришел главный акционер Газпрома. Стал премьер-министром страны. Я почему? На каждой встрече. Вот такой тип выходит на первый первую, на каждой нашей встрече. Им плевать, что поднимает руки. И на первой страницу приходит в стене, это хорошо поставлен стена, и задает один и тот же вопрос. Я отвечаю, но тоже не устану отвечать. Значит, в Грузии пришел главный акционер «Газпром». Он нанял все лучшие детективные компании в мире и не смог найти ни у меня, ни у моих министров, ни копейки. И знаете, за что нам предъявили обвинение? Если грузины не дадут собрать. Четыре костюма, которые мой офис купил для официальных мероприятий. Если вы когда-либо в Украине найдете бывшего министра, у вот которого увы, можно предъявить только четыре костюма, немедленно объявляйте его святым и вы выбирайте сразу премьер-министра. Поэтому, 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 я не потерплю этих, у меня главное это моя репутация. Я езжу по всему миру, кроме России. И кроме времени, а кроме Грузии, где у нас в те выборы, которые мы выиграем, моя партия выиграет, и эта проблема тоже снимется, потому что люди все поняли. Потому что мы построили новые города. Мы, дали, мы построили 150 новых больниц, где бесплатно действительно они тут не вымогают деньги, как здесь, к сожалению. Мы построили тысячи километров новых дорог, потому что не крали. Мы построили новые школы, потому что не крали. Мы создали новые сферы индустрии, потому что не крали. І в Україні ми построїмо все, коли приведемо людей, які не будуть красти. І тоді задавайте запитання. Дякую. Дякую. Пане Михайло, я дякую за вашу репліку, але я думаю, тут в основному прийшли люди, які шанують і бачать в цьому Русі певну надію. Я теж ваше дуже шаную і тому мені дуже прикро, коли кожен раз, так це вже кожен раз протилевець, та ж сина. Ну, приходит один там. И, и каждый раз, и одно и то же питание. у, нет. нас, у нас было уже пять встреч, каждый раз Михаил, Михаил. людина одного века да? приходит нет, на первую и каждый раз задает Можно задать Можно задать? Пане Михайло, меня зовут Александр Чубай. Я, я сейчас буду разговаривать с людьми, а не с агентами там. О, О, не, я представник міської ради міста рівного. І я повністю згодний, що в місті Рівному не все так просто, хоча, слава Богу, міська рада потихеньку оновлюється. І в тому, що ви робите, я бачу певну таку надію для України. А що вас із Києва прислали, що міста Хінома не знайти, окупант. Ні, ні, значить вас з прислали, що немає міцних агентів у... Пане Михайло, пане Михайло, наскільки далеко ви готові йти? Наскільки далеко? Дуже далеко. Да, ми добре переживаємо добре. одну зміну, другу, третю. Але, на жаль, народ він насправді розчаровується. Коли ми говоримо люстрація, ми говоримо зміна, очищення, всі хочуть цього. Але, на жаль, в Україні цього не відбувається. Наскільки далеко ви готові йти? Дякую. Е, я... я... готовите настолько далеко, сколько нужно, чтобы в Украине все поменять. У меня других амбиций нет. У меня нет амбиций на должность. Мне предлагали в Украине, кстати, разные должности. Это перед тем, как я сам попросился на главу администрации здесь, попросился, потому что считал, что Украина в Одессе решается судьба Украины. Тот, на тот момент. Но я не считаю, что в нашей стране нужно все менять к лучшему. И поскольку все он менять к лучшему, это означает, что надо менять политический класс, надо менять отношения политического класса, и не надо идти ни на какие компромиссы. Все прежние попытки поменять провалились, потому что все пошли на компромисс. Все пошли на компромисс, чуть-чуть с этим олигархом, чуть-чуть с тем, чуть-чуть с этой радой, чуть-чуть с этим миски, миски головой, чуть-чуть там с этим там каким-то, допустим, пуштиновым интересом, чуть-чуть с этим прокурором. Все, закончилось. Ресурс компромисса закончен, Ресурсы шурсти людей закончат. Или мы находим институционный механизм, чтобы поменять, или, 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 все обрушится, как сейчас слушается И поэтому, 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 поэтому я считаю, что я считаю, что э, сейчас, как никогда, человеческий ресурс для этого есть. Потому что что ждут сейчас украинцы от Бабы? Никто не ждет никаких чудес. А украинский электорат никогда не был, был таким здоровым. здоровым. Значит, украинский электорат был, украинский электорат был, всегда пытался вот нам, нам нужна там социальная помощь, нам нужно это. Всегда это, прежде было. Сейчас мы, единственное, чего люди, они понимают, что полку, как сказы молока, а многих чтобы оставили людей в покое, чтобы налоги были терпимы чтобы тарифы бесплатные, что не будут, все знать, чтобы все были чуть-чуть человечнее. Чтобы полиция не приставала, чтобы там э, СБУ какие-то препятствия не чинила, чтобы дать возможность человеку своим трудом зарабатывать без вмешательства с извне. И мы этого вместе добьемся. Я в это совершенно уверен. И поэтому Сейчас нам что нужно? Сейчас нам нужно систему... Знаете, как Маяковский говорил, не объехать, не обойтись, единственное, это взорвать. Вот, почистить эти заторы с дороги. Эту систему убрать. И мы двинемся вперед. Знаете, у нас... мы. Я как часто... Я был э, позавчера... Я был позавчера в ЧОПе. Э, там я служил... В, в, в два года я служил при парковных войсках на территории Украины. Советно-Родянский час. И... И... и, э, и и, э, значит, э, что там бы случилось? Что э, значит, э, там была перестановка, и это сильный перестановка, где меня отрезали.